Эстония-2 Из предыстории Эстония-2 это радиола высшего класса 12 ламп в этой радиоле Выпускал ее с 1959 года таллинский завод Пунане-Рет Был такой завод Пунане-Рет На базе радиолы, которая выпускалась Перед ней это была радиола Эстония и... Эстония и Эстония 55. Потом модернизировали и стали выпускать радиолу Эстония 2. Значит, высший класс, потому что тут 8 диапазонов, ну вот, тут получается 4 диапазона э, основных короткие волны, средние, длинные, и при нажатии двух клавиш одновременно, то ли в этом положении, то ли в этом положении, в такой комбинации, то ли в такой комбинации, значит, было несколько по диапазону, которые можно было переключать и комбинировать, искать там станции на при таком сочетании клавиш. Вот тут сбоку написана шкала, и тут написано, где какие клавиши, под какие частоты настроены. УКВ-блок переделан на прием FM диапазона, ну и звукосниматель. Звукосниматель, значит, сюда я вмонтировал два модуля и четыре флешки. Для того, чтобы осовременить ее, сделать такую музыкальную шкатулку более универсальной и с большим количеством музыки, песен, пластинки можно слушать. Есть два пульта дистанционного управления, один пульт работает на модуль, который монтирован с левой стороны, второй модуль спрятан в шасси. Сзади показывать не буду, там все идеально сделано. Значит, 12 ламп, год выпуска 1959. Инфракрасные датчики с модулей, то есть они работают, инфракрасный датчик, который принимает с пульта сигналы, находится в самом модуле. И еще параллельно выведены датчики под стекло с левой стороны и с правой стороны. Один модуль слева, второй модуль справа. Вот, когда их нажать, вот. Это звучит песня «А Ты Танцуй исполняет молодая группа из Полтавы, группа Фристайл. Даже правильно называется дети фристайла. Очень хорошо поют и соответственно играют.